Сегодня в эфире. Как сообщили в ожоговом центре, куда доставили пострадавшего, мужчина пытался разжечь костер тем, что было под рукой, растворителем. Но не рассчитал силу пламени и направление ветра, в итоге огонь перекинулся на него самого. Он, по словам заведующего отделением термических поражений НИИ скорой помощи Константина Крылова, получил большой ожог. Поэтому сейчас ему предстоит лечение в больнице. Как правильно оказать помощь при ожоге, читайте здесь. Константин Крылов еще раз напоминает всем, кто собирается провести майские праздники на даче и природе, что для костров и мангалов нужно использовать только качественные, подходящие для этого жидкости для розжига. Ни бензин, ни керосин, ни алкогольные напитки для этого не подходят. Как мультиварка довела петербурженку до больничной койки, узнайте здесь. Будь здоров и подписывайся на наш канал.